лесовозы. Сейчас я проеду, потом... Оля! А что ты через бревно переехал? Это мы вот, смотри, наши следы. Вот, мы вылазили. И вот. Не проваливается? Ломается вот так. Езжай давай. Куда? Куда-то. Я знаю. Ну так и чё мы сюда? Просто, видишь, сколько деревьев тут уже. Самое интересное, он куда-то уплывает. То есть уходит все это вода. Видишь, она сюда течет, а она уходит. Интересно, да? Сюда вода утекает и уходит. Да.
где-то не хватает воды. Я думал, может просто проехать по берегу, ну, наверное, не проедет. Думаєш? Да. Или вот так вот наискосок проехать, вот так вот, боком, по берегу. Да боком можеш проїхати. А? Боком проїхати. Поехали попробуем. Я на всякий случай. Нет, можно их сторону? Никак не проехать. Розвернуться? Да, давай разворачивайся. Не хочу ехать. Так, я боюсь. После пешком дойдем. Мама. Давай. Второй раз уже не так страшно ехать. Приезжай!
видишь, по льдине прям проехал.